такие стали большие. Я желаю вам, всего хорошего в школьной жизни. Получайте пятерки, вспоминайте детский сад и не забывайте нас. Приходите к нам всегда в гости. Вы с Ниной Михайловной наших детей воспитали на все 100%. Мы наших маленьких детей воплотили в жизнь. Вот сколько год я работаю, помогаю им во всем. С любовью и с доверием к детям. Все мы сделали на плюс. Все то, что интересно. Так, чтобы в мире никогда не было войны. Я бы сделала так, чтобы никто никогда не болел, чтобы все были здоровыми, чтобы у меня было силовое поле. Мама, они не болели, были здоровыми. Когда не была на земле война. Чтобы нигде не было войны, никогда. И чтобы ни на кого не готовили ничего, ни ножи, ни пистолеты. Thank you.
Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит, короче, не потянулся. А я говорю вам, хватит, устал я от этой обузы. Короче, не потянулся. Устал я от этой обузы. Ах, встать бы на рассвете, убрать бы стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, а ты больной пошли на парочку. Я говорю, покинуть. Хочу поскорее парту. Больной пошли на парочку. Кинуть скорей бы парту. Слова упрямо эти я буду повторять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. Она... А дай Каспийское море. А я говорю, что долго не выдержу этого горя. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо в ногу с веком. А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Когда вырасту, я хочу быть хоккеистом. Потому что хоккеист — это такая работа, ну, где много денег получаешь. Изобретателям роботы будут помогать разным больным и еще военным. Космонавтам, чтобы изучать планету. Летчиком я... У меня будет такая вот фуражка летчика. И я буду перевозить пассажиров на другие места, куда другие транспорты не могут добраться. Работать хочу стоматологом. У него такая интересная работа. У людей новые зубы появляются. И когда зуб шатается, можно выдернуть его. Я хочу стать балериной. Потому что мне это очень занятие нравится. Ну, я хочу садиться на шпагат. Хочу... делать колесо, стоять на руках. Я буду работать лифтером. Потому что можно делать лифты, и они, на них можно, и они, на них будут ехать пожилые люди. Художником. Рисовать разные картины, отправлять их на выставку или в галерею. И открою я свою галерею. Вот она, перед вами коробка с карандашами. В нее совершенно свободно вмещается что угодно. Карандашами, горы и океаны, гномы и великаны, и кот с большими усами. В коробке с карандашами живет зеленая елка, ее украшали долго хлопушками и шарами. В коробке с карандашами заяц бежит в припрыжку, он догоняет мишку с плюшевыми ушами. В коробке с карандашами подснежник снег пробивает, мальчик в ручье пускает кораблик под парусами. В коробке с карандашами недавно прошел дождик. Любуйся теперь, художник, радугой над лесами. В коробке с
полон, бежит по канату клоун, жонглируя обручами. Носит яблоки с пенькой. Мальчик с пальчик. Это мальчик, который помог своим братьям вернуться домой. Человек-паук. Потому что он лазит по стенам. С помощью паутины он по домам прыгает. Ну, и еще борется с преступностью. Винни-Пух. Потому что он любит мед. Мой любимый герой – Колобок. Потому что он не такой, он откачивался от всех. От волка, от лисы. А лиса съела его. Красная шапочка. Потому что она добрая, хорошая. Буратино. Потому что он смешной. Медиа всякие шутки. И всегда... И он очень добрый. Земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь обид, разлук и зла, им нет числа. Им нет числа, сквозят из всех щелей. Сердца людей срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх, кружат ветра, кружат ветра. Сотни лет и день и ночь вращается карусель земля. Сотни лет, все в жизни возвращается на круги своя. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра и измен. Развеет он, когда придет пора ветра разлук, обид ветра. Сотни лет и день и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Завтра едем, бежи, пенится. Завтра прошлому замен. Он придет, он будет добрый, ласковый.
теплый ветер перемен. Я желаю, чтобы наши воспитатели никогда не болели, чтобы дети их не огорчали, и всегда воспитатели приходили домой радостные. Что я желаю? Чтобы они всегда были самыми красивыми, и чтобы они всегда и везде заботились о детях. И чтобы Михаил Ольга Павловна никогда-никогда не болели. Никогда не болели, приходили домой не уставшими, и чтобы они всегда все делали отлично. Были счастливыми, и их дети слушались. Чтобы они были счастливы, здоровые, сильные. Чтобы они всегда были радостными, чтобы их дети не огорчали. Чего-то добился, до чего стремился очень долго. Счастье, когда у тебя есть много друзей, когда ты очень счастлив. Когда все приятно делать друг другу. Это когда, чтобы никто не болел, чтобы бабушка и дедушка всегда были здоровы. Пышка, не спишь, спят твои соседи, белые медведи, спи скорей, и ты, малыш, мы плывем на льдине, как на бригантине. По седым суровым морям. И всю ночь соседи, звездные медведи, светят дальним краям.
сиять, больше всего делать на войсе. Писать и читать. Вот это я не умел. Математикой. Я люблю играть больше в шахматы. Они мне очень нравятся. Я люблю играть с Никитой Волковым. Я ему говорю, когда мы играем с ним в шахматы, я ему говорю: Никита Волков, спрашивай меня, как все фигуры ходят. Как он, как ладья, как пешка. Нравятся игрушки. Заниматься. Самое мое любимое занятие по тетрадкам. Писать примеры, учиться по тетрадкам. Я больше всех люблю рисовать. Я люблю рисовать солнышко, облака, тюльпаны, травку. Дома люблю рисовать. Есть на свете цветок алый, алый, яркий, пламенный, будто заря. Самый солнечный и небывалый, он мечтою зовется не зря. Может, там за седьмым перевалом вспыхнет свежий, как ветра глоток, самый сказочный и небывалый. Самый сказочный и небывалый, самый волшебный цветок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, пам-пам, па-па-пам. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, пам-пам-пам. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, пам-пам, па-па-пам. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, пам-пам-пам. Шагая по звонкой росе, тот цветок ищут многие люди, но, конечно, находят не все. Может, там за седьмым перевалом вспыхнет свежий, как ветра глоток, самый сказочный и небывалый, самый волшебный. Сказочный и небывалый, самый волшебный цветок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-па-па-па-пам. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, па-па. Чтобы все друзья были сильны, щелочи поднимали большие гантели, чтобы мы в мире защищали девочек от бандитов. Мы их одним мизинчиком толкнули, а они все упали. Желаю удачи в школе, чтобы они получали пятерки. И чтобы их учителя были рады. Я пожелаю, чтобы когда они в школу пошли, получали одни пятерки и четверки. Чтобы они всегда были сильными. И чтобы всегда были счастливы. Что может быть прекрасней и чудесней? Что может быть сильнее на земле? Когда друзья с тобой, когда мы вместе, когда мы рядом много-много лет, идя вперед по жизненным дорогам, уверены всегда мы лишь в одном. Друзей хороших не бывает много, зато
несколько раз. И сегодня в детский сад гости к нам не зря спешат. Детский сад наш любимый, ребятушка, стал родным для всех ребят. Но сегодня с тобой мы прощаемся, наш любимый детский сад. Yeah.
На
Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Краска не полна.
заниматься. Мы скоро станем все учениками, подружатся другие дети с вами. Уходим в школу. До свидания. С игрушками станцуем на прощанье. Обычной тетрадки вырву листочек в полоску или листочек в квадратик, это не важно совсем. И потрудившись немного, сделаю я самолетик. Ждет его в небо дорога, и я подарю его всем. Потому что наше детство не уходит, и летит мой самолетик в небо, ясь летит вперед. Он летит по свету, беззащитный, но упрямый, смелый и отважный, самый лучший в мире самолет. Мой самолетик бумажный прячется скромно в тетрадке. Только я знаю, однажды в свою отправится путь и полетит над землею, сильным подхваченный ветром, детской наполнен мечтою. Ты про него не забудь. Потому что наше детство не уходит, и летит мой самолетик в небо, ясь летит вперед. Он летит по свету, беззащитный, но упрямый, смелый и отважный, самый лучший в мире самолет. Человек докатился, дикаря.
нас, Кузя, есть настоящий оркестр. Thank you.
la luna hasta el amanecer. Llorando pedía al llegar el día de esposar un calé. Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él. Que quien su hijo inmola, para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre, y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna, de padre canela nació un niño, blanco como el lomo de un armiño, con los ojos grises en vez de aceituna, niño albino de luna. Maldita su estampa, este hijo es de un payo, y yo no me lo callo. Luna quiere ser madre, y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Ah, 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 ah. Нашим няням и воспитателям за сердце, доброту, за то, что вы с терпением и вниманием, с любовью воспитали двору. Уж час прощанья, близко-близко, мы до земли поклонимся вам низко. Всем спасибо говорим и за все благодарим. Всем спасибо говорим и за все благодарим. Я благодарю вас, уважаемые педагоги. Хочу большое спасибо сказать всем педагогам.
часы на старой башне провожают день вчерашний и звонят колокола. Провожая день вчерашний, бьют часы на старой башне, будет, будет далее светло. Часы на старой башне, то, что ночью было страшно, светом залетает дневным. То, что ночью было страшно, стало теплым и домашним, стало милым и смешным. Часы на старой башне, в этом мире должен каждый не спешить, не отставать. В этом мире должен каждый слушать время и отважно в ногу с временем шагать. Ой, часов, как ключик золотой. Старый башни провожает день вчерашний и звонит.